Здравствуйте. Итак, в прямом эфире наша программа «Хастаголу Амта» на государственном телевидении, время в котором стоим, сейчас 21 час 2 минуты. И сразу представлю нашего гостя. Это исполняющий обязанности главы администрации города Сухум Адгур Рафетович Харазия. Но, как вы понимаете, естественно, речь сегодня в нашей программе пойдет о том, какие проблемы сегодня у нашей столицы, сбудутся ли наши надежды по поводу того, что она станет еще более красочной, еще более удобной для проживания местных жителей, естественно, и для гостей столицы. Адгур Рафетович, так что сегодня у нас есть много вопросов, мы с вами хотим получить на них такие достаточно искренние, откровенные ответы. Добрый вечер. Хубзеку. Адгур Рафетович, начну, наверное, с такого всегда наболевшего. И сюжет по телевизору в новостях только что был, в котором вот как бы картина такая же. Вот меры меняются, а город за последние 20 лет он все такой же, как бы становится, наверное, все хуже и хуже. И сейчас понятно, что вы сейчас в неком таком временном характере статус ваш ИО и не предполагающим долгосрочных планов, и тем не менее, есть ли у вас видение, как должна развиваться столица, есть ли у вас если у нас вообще перспектива увидеть ближайший план, какую-то концептуальную программу по развитию Сухума? Хубзеку, добрый вечер. Несмотря на то, что я исполняю обязанности, я нацелен на то, чтобы, как говорили наши деды, надо всегда жить сегодня, в эту минуту. И поэтому мы никогда не должны думать о том, что вот мы временные, на этом все заканчивается. Если человек живет хоть один день, он этот день должен жить полноценной жизнью. Поэтому я лично хочу сделать все от меня зависящее для того, чтобы город жил полноценной жизнью, и город отличался от всех городов мира, чтобы этот город имел свое лицо. Вот ты иногда смотришь или ездишь по миру, каждый город чем-то отличается от другого города. И мы должны тоже сделать так, чтобы наш город отличался от других городов, даже цветом своих фасадов, улицами, теми деревьями, которые растут в этом городе. И так же, как и характер абхазца отличается от характера другого народа, точно так же и город наш должен отличаться от всех других городов. И к этому мы должны идти, спланировав развитие города, составив генеральный план города. Это, конечно, вопрос не одного дня. Сейчас только мы ставим задачу о том, чтобы начать составление генерального плана развития города. Без этого вот эти хаотичные стройки, которые идут по нашему городу, они только портят лицо города. Все это взаимосвязано вообще, психология человека и то, как выглядит город, это взаимосвязанные вещи. Мы должны сделать так, чтобы человек, встав утром, идя по мощенным улицам и глядя на окружающую среду, он должен заряжаться энергией, он должен хотеть жить и творить. И мы должны в этом городе, и мы должны к этому стремиться. Вы знаете, вот вы говорили о том, что, конечно, предполагается, наконец-то создание такого крепкого и достаточно фундаментального плана города, развития. Но хотелось бы узнать ваше отношение вообще к той системе управления, которая сейчас существует. Вот президент говорил о необходимости укрепления органов местного самоуправления вплоть до прямых выборов глав местных образований. Вот каково ваше отношение к этому? Не приведет ли такая ситуация к конфликтам между центральной властью и регионами? И как вы вообще относитесь к тому, что необходима, конечно же, такая более эффективная система местного самоуправления? Все течет, все меняется. Весь мир идет к тому, чтобы дать больше полномочий местным органам самоуправления. Но, честно говоря, несмотря на то, что я долгое время
почти 10 лет руководил районом. На этот раз, придя и начав работать в городе, я немного стал склоняться к той мысли, что сегодня нам рано еще вводить выборность в городе, потому что нужна жесткая рука, надо какой-то определенный период времени, который мы еще не прошли. Мы иногда хотим убыстрить ситуацию, но я думаю, что неправильно было бы это делать на определенный период времени. Я бы даже более ужесточил эти органы и власть главы города, ужесточил бы его вертикаль от президента к главе. И сегодня мы не можем допустить того, чтобы в городе был мэр, непослушный президенту. Должна быть четкая вертикаль, подчиненность мэра президенту, домоуправа главе города и так далее. Вот на всех уровнях эта вертикаль должна быть четкая. Иначе мы сегодня имеем в городе некоторую разболтанность. Причин тому очень много. И эта разболтанность приводит к тому, что теряется связь между структурами, начинается распад структур. Вот посмотрите то, как строится город. Вот захотел кто-то в правительстве построить стадион в городе. Казалось бы, хорошее дело, да, построить стадион. Но кто-нибудь подумал о коммуникациях? Куда будет сливаться вода? Подведен ли туда водопровод? Куда пойдут канализационные стоки? А ведь для такого объекта его нельзя в городские коммуникации внедрять, надо отдельно для него строить. Понимаете? Даже когда строится магазин, мы должны отдельную трубу для него предусмотреть до канализационного люка. По-другому не бывает, иначе нарушается вся система. Сегодня мы будем иметь, как только завершится строительство стадиона, мы будем иметь очень большие проблемы. Вы говорили вот только что о том, что необходима, так сказать, твердая рука вообще. Я бы хотел у вас спросить, вот недавнее увольнение, это смена команды или что-то связанное с коррупцией органов местного самоуправления? Ну, я не прокурор, я таких проверок не проводил. Я к этому подхожу таким образом. Пришел новый человек, люди должны увидеть, что в городе что-то делается. Человек, когда долго работает на одном месте, он привыкает к этому месту, он перестает видеть перспективу. Поэтому я посчитал, что нужно по максимуму сменить людей, руководителей по максимуму, оставив малое количество опытных, знающих людей, всех остальных уволить с тем, чтобы новые люди с новыми знаниями пришли во все структуры города. Это люди, которые получили современные знания, у них современные подходы к решению той или иной проблемы. Поэтому я считаю, что недаром же президента выбирают на 5 лет, а максимум, да, в большинстве стран мира могут выбрать на 2 срока по 5 лет. Почему это делается? Потому что население должно видеть, что все меняется, население должно видеть, что есть надежда, что вот пришел один человек, что после него будет еще лучше. Не потому, что тот был плохой, а что новый человек принесет лучшие знания, другие подходы, и жизнь будет улучшаться. Поэтому здесь и психологическая сторона вопроса. Я хотел бы, чтобы город поверил в то, что что-то будет меняться. И я, конечно, приложу все усилия для того, чтобы эта вера, чтобы была не напрасной, чтобы они убедились в том, что действительно город будет меняться.
Вообще, вот у многих подразделений у вас в управлении, там фактически в основном там новые сейчас начальники, руководители, какие-то конкретные задачи там на короткую перспективу, ну как на ближайшую перспективу, на год там или там чуть дальше ставите? И есть ли у них вообще конкретное видение, что изменить в лучшем в этом городе? Или просто можно, вот человек, да, у него там, видишь, креативный, и назначаешь его на эту должность, вот такое. Просто некоторые назначения, это не касается администрации города, я вижу там в некоторых министерствах, ведомствах просто вот назначают хороший парень. Все. А дальше что, как, не очень понятно. Вот как с этим в администрации города? То есть надежда на то, что хороший парень сделает какие-то хорошие, реальные, реформированные такие шаги к реформе. Ну, вы, наверное, заметили, что первые 2 дня из управления города ушло 17 человек. Но не сразу были назначены на их места люди. Потому что с каждым я беседую, с каждым, кого я назначаю, я обдумываю, я смотрю его программу, я его выслушиваю, я хочу знать, что он хочет сделать. Я вот ставлю перед ним задачу и спрашиваю, вот как ты эту задачу можешь выполнить. И когда я слышу о том, что это человек думающий, конечно, будут ошибки. Не ошибается тот, кто ничего не делает, известное изречение. Но при этом это должен быть человек деятельный, который что-то хочет сделать. Только человек, стремящийся к чему-то, к какой-то цели, который не будет вот так сидеть и целый день пить кофе, только он будет созидать. Да, будут ошибки, будут промахи, но это все поправимо. Но на один промах будет 2 успеха, поэтому каждый новый человек – это человек, который имеет свой взгляд, не похожий на другой, на эти вещи, которые он будет вести. То же самое вот по коммунальное хозяйство. Я долго вел переговоры с женщиной, она Отепина Елена Петровна. Я ее пригласил из Москвы, она работала в Москве. 20 лет возглавляла коммунальную службу одного из районов Москвы. Я около 10 дней вел с ней переговоры телефонные и убедил ее, что мы вместе можем что-то сделать. Я ее выслушивал, каждый раз спрашивал, что вы думаете вот по этому вопросу, по тому вопросу. И когда я убедился в том, что она может изменить лицо города, тогда я ее пригласил на работу. И так я беседую с каждым человеком. Я сейчас ищу вот дизайнера, ландшафтного дизайнера. Я считаю, что в городе ничего не должно строиться без согласования ни с архитектором тоже, но и с дизайнером в том числе. Потому что все должно сочетаться, любое строение, дом или дерево, оно должно вписываться в тот ландшафт, в котором этот дом или дерево будет сажаться, или дом строиться. У нас и архитекторы есть, и архитектурное управление, и так далее. Очень много планов принимают, но вот у нас как неуважение к законам было, вот взял там за ночь, разрушил там 2 памятника архитектуры, да, и начал какой-то строить другое совершенно здание без всяких согласований, и какой-то управы нет. И как бы и власти показывают, что как бы ничего не поделать не могут, и общественность тоже как бы возмутилась и тоже как бы тоже ничего не может делать. Правоохранительные органы ничего не могут делать. Вообще никто ничего с этим как бы таким своего рода беспределом ничего поделать не может. Вот на ваш взгляд, какой выход из этой ситуации? Вот мы просто смотрим очень много, каждый год несколько памятников городской архитектуры, которые официально считаются памятниками, с ними что-то да происходит. Их сносят, их там как-то уродуют, что-то непонятное начинают там приделывать к нему. И по большому счету все мы как-то потом, вот как бы оправдываясь, человек строит, говорим. Ну, действительно, эта проблема существует.
но его надо решать, и надо иметь желание эту проблему решить. Вот мы собрали почти всю администрацию, всех руководителей отделов, и я прошелся по всему берегу. И поставил задачу: вот сутки вам времени, уберите вот эти все лавочки, ларьки, которые там безобразят наш берег. На второй день машины заехали, все убрали. И никто даже слова не сказал. Ни один хозяин ко мне не обратился, не сказал, почему вы это сделали. Люди у нас законопослушные, просто власть должна иметь желание что-то делать. Но когда ты человеку позволяешь захватить, прихватить тротуар, он это будет делать. И все. Но ему надо подсказать. Ну, приехал человек из моего села, допустим, да? Но он не знает правила городской жизни. Он новый житель этого города. Он не городской житель по своей психологии. И он считает, что вот в деревне там можно было раздвинуть забор и на 100 метров направо, и на 100 метров налево. Он думал, что и в городе то же самое можно. Но службы должны подойти к нему и сказать, что это нельзя делать, дорогой. Это ты в Багмаранах можешь делать, а в Сухуми нельзя. Вот людей надо приучать к этому. И я думаю, что все будет нормально. Ну, вы знаете, как-то тогда можно перейти уже, наверное, в нашем разговоре к частностям. Просто интересно ваше мнение, и горожане наши интересуют эти вопросы. Вот то, что вы говорили о тротуарах, вы знаете, вот в буквальном смысле, я извиняюсь за это выражение, но тротуары у нас просто изнасилованы. Вы говорили об нашей набережной. Сама набережная, она очень уникальная. На всем побережье Черноморском вот такого пространства, паркового пространства и прилегающего прямо к морю, рядом дамба, такого нигде не встретишь вообще-то. Но вот саму парковую зону там застраивают, заливают бетоном, делают какие-то уродливые пристройки к своим кафе. И вот та зеленая зона, то есть там, где трава, она постепенно как-то сокращается. На это нет никакой управы, по крайней мере, до сих пор не было. Вот, и просто интересно, что будет с этим проводить администрация города и какие меры вы предпримете в частности. Ну, я вам хочу сказать, что все, что каждая лавка, которая стояла на набережной, она имела разрешительные документы. Сейчас мы создаем новую структуру, где будут объединены структуры УБОНа и структуры городского освещения, горсвета. Создаем одну единую структуру, которая будет заниматься и освещением, и тем, какой вид будет иметь набережная. Вот этой структурой будет поручено, но мы в отсутствии генплана должны идти путем зонирования. Другого человечество еще не придумало. Мы сейчас будем брать определенные зоны, в связи с тем, что у нас нет кадастра, надо делать кадастр, чтобы составить генплан города. Одновременно это будем делать, но в отсутствие этого мы будем брать определенные зоны и будем этими зонами заниматься с участием всех специалистов. Набережная будет на первом месте в этом плане. Мы будем его по-новому, там будет освещение, будет конкурс на то, чтобы все равно мы должны, летом там люди отдыхают, приезжие, да. Мы должны предусмотреть там услуги для этих отдыхающих, оно должно иметь единую форму, определенное сочетание определенных цветов. Но не в парковой зоне, правда же? Безусловно, не в парковой зоне. А вот она уже у нас сокращена, посмотрите, сколько там. Но в парковой зоне тоже возможны какие-то игровые вещи, чтобы человек мог зайти в тень, чтобы дети скупались отдыхающего, да, или местного горожанина, чтобы потом они в парке могли побегать, там, попрыгать где-то, какие-то, да, или теннис, какие-то такие вещи тоже мы хотим предусмотреть для того, чтобы человек мог полноценно провести купание на море с отдыхом, чтобы вот это сочетание, связь, чтобы была.
один из очень таких насущных вопросов. Постоянно он из года в год переходит и по наследству от одного главы администрации к другому. То есть, что будет происходить в конечном итоге тоже с нашим одним из знаковых мест, это Амрой. И хотелось бы знать еще тут же рядом с нашим лицом города гостиница «Абхазия». Честно говоря, это вопросы не моего уровня, скажу вам открыто, это объект Абхазии, вы знаете, что он приватизирован, Да. И эти решения надо принимать на правительственном уровне, он не принадлежит городу. Что касается Амры, там все, вот на чем стоит Амра, они все уже изжили свой срок. И государство, кабинет министров, я думаю, что должен принять какое-то решение. Или его надо там капитально ремонтировать, это очень огромные вложения, или его надо сносить. Какое-то по этому поводу предложение все-таки может же быть от администрации города, в частности от вас. Тем более очень много вот этих в городе всяких, вот все-таки скоро четверть века, как война закончилась, а у нас такое ощущение, как будто бы она вот только-только недавно закончилась, очень много вот этих обгоревших там зданий, там какие-то развалины, и при этом все заняты, все оформлены и так далее. Это отдельная тема. Причем занято тоже, но я все-таки да. Про Амру хотел и про Абхазию. То есть администрация не может этот вопрос как бы решать и как-то его принимать участие в том, чтобы эта проблема решалась, потому что мы, как видим, уже из года в год она просто перекатывается. Администрация просто не может этот вопрос решить. В силу стесненности финансовой, это очень затратный проект, но я бы, конечно, хотел, как человек, который с 6 лет жил в городе, любящий этот город, я бы хотел сохранить Амру, потому что мы все свое детство и юношество провели на Амре, поэтому это как бы является наряду с гостиницей Абхазии визитной карточкой для города. Знаковым местом. Да, знаковым местом. Ну, там нужны капитальные вложения, очень большие вложения. Когда мы разработаем какие-то предложения, я с ними буду выходить на правительство с тем, чтобы совместно как-то решить этот вопрос. Но сегодня, на сегодняшний день, пока даже проекта не существует, что с этим делать. Мы этим заниматься будем. Я верну вам вопрос да. Инала. Ну, вот, да, вот в отношении тех зданий. Амра, Абхазия, это, конечно же, знаковые такие объекты, но есть куча мелких всяких вот развалин, которые здесь везде практически нет ни одного квартала в городе, где бы этих развалин не присутствовало. Слава богу, там какие-то ограды стоят, но такое ощущение, что это вот вся жизнь будет в этих оградах проходить. Как с этим быть, чтобы, тем более все эти территории, все эти развалины, они оформлены, там приватизированы и так далее, вот как-то стимулировать вот этот процесс, чтобы что-то происходило с этими развалинами, они во что-то превращались в более как бы приятное это на внешний вид. То есть он хочет сказать, вот с теми объектами, которые никак не строятся, не восстанавливаются, просто они заняты. Ну, вы правильно сказали, все они кому-то принадлежат. Они юридически оформлены, к сожалению. Да. Но никто за них не несет ответственность. А мера воздействия может быть на уровне местном? Мера воздействия, мы сейчас решили потребовать с них на данном этапе хотя бы, чтобы они вокруг убирали. Вот ты занял, ждешь инвесторов, хотя бы, чтобы ты внутри вокруг убирал. Потому что если посмотреть вот бывшую, зайдете в гостиницу Тбилиси, там он превратился, все свой мусор бросают туда вовнутрь, и техника не может заехать, его вытащить оттуда, понимаете? Но раз ты занял такой объект, ты обязан хотя бы какие-то санитарные нормы соблюдать. И, конечно, я думаю, что на уровне президента, парламента должно быть принято какое-то решение с тем, чтобы пересмотреть вот эти условия приватизации. Или кому-то отдано в аренду, кому-то кто-то его приватизировал. Вот таких свободных у нас ничего нету.
все они кому-то принадлежат именно юридически. И я думаю, что парламент все равно примет какое-то решение, я убежден в этом, чтобы эту ситуацию изменить. Какие-то разговоры были с президентом, он, значит, принципиально ставит вопрос так, чтобы или забрать у них, или заставить их что-то строить. Но это без парламента невозможно решить на данном этапе, это надо делать законно, поэтому ближайшее... Забрать вы имеете в виду законно, то есть это как бы выкупить тоже у них, наверное, да? Или выкупить, или расторгнуть договор. Дело в том, если что... это аренда. Да, аренда, да. Если аренда, да. Это, вот тут это тоже они когда выкупали, даже у выкупленных, там есть условия выкупа. Он заплатил выкуп. Вот тут есть противоречие. С одной стороны, это его собственность, но с другой стороны, у всех там записано, что в течение 2 или 3 лет он должен отстроить это здание. Они не выполнили эти условия. Поэтому я считаю, что парламент должен вот эту коллизию убрать. То есть, если он не выполняет условия договора, но при этом он уже его выкупил. Как быть? Знаете, вот здесь есть противоречие, над которым надо думать. У нас вообще много таких проблемных мест в городе, несмотря на то, что это столица и лицо города, как мы часто об этом говорим. У нас проблемы с водой, проблемы с освещением. Но главная наша достопримечательность — это, конечно же, набережная. Но вторая такая по значимости, наверное, второе место по значимости, наверное, это рынок. Но я бы сказал, что там вот как раз рынок, он так как бы характеризует вот тот стиль жизни, который мы здесь как бы имеем. Там торговля вышла сначала на тротуары, потом уже некоторые торговцы, они начали выставлять какие-то знаки, которые закрывают проезжую часть, чтобы там машины не становились и видны были их товары. Таким образом, вот те, кто торгует в ларьках, они пешеходов уже лишают возможности передвигаться безопасно, как бы выходят по проезжей части. Там на рынке все ходят по проезжей части. И сами автомобилисты, которые там ездят, создают пробки, не могут продвинуться вперед. Вот так что, не знаю, мне кажется, что тут вот, видимо, как-то нужно вот это дело все расчистить. Вокруг рынка. Вокруг. Но постоянно это присутствует, знаете, и очень сложно. Я из-за пешеходов переживаю, и у меня вот старая машина, но большая, широкая. Там иной раз просто не проедешь. Это нужно быть ювелиром, хорошим водителем автомобиля, коим я не являюсь. Но страшно. В ближайшее время мы решим эту проблему. Вот всех, кто сидит на тротуаре, мы в ближайшее время уберем. Сегодня даже пришел с заявлением, хотел в отпуск идти директор рынка, я его предупредил, в ближайшую неделю, 10 дней, пока мы не решим проблему вот тех, кто вышел на тротуары, никакого отпуска не будет. Я уже был на рынке, встречался с коллективом, с руководством рынка, и мы решили, составили определенный план работы, и на первом месте в этом плане расчистка этих тротуаров. Но там в ужасной ситуации сами дороги вокруг рынка, да, по всему там периметру. Просто колдобины, да, там невозможно. Но в Абхазии, к сожалению, спокойно. Сегодня нету ни 1 грамма битума. Мы ждем завоза битума с тем, чтобы хотя бы ямочно заасфальтировать дороги вокруг рынка. Иначе там, вы правильно говорите, невозможно проехать. Да, это сейчас везде ямочный ремонт ждут, тем более после дождей. Сразу появляются новые ямки, это на всех улицах, даже вот перед и администрацией президента, то есть на основных улицах. А есть ли вообще какая-то перспектива сделать не ямочный ремонт, а все-таки вот капитальный ремонт хотя бы центральных улиц? Ну, у города таких возможностей нету.
Это должна быть помощь правительства. Мы об этом говорили и с президентом, и с премьер-министром, о том, чтобы у нас очень большая проблема с водой. Вода от насосной до дома доходит только 40%. По пути теряется 60% воды. Вы представляете, это тут же какая нагрузка идет на электроэнергию, на эти насосные, понимаете, которые во все эти... Ведь сколько воды выливается из трубы, настолько нагрузка увеличивается на саму насосную. У нас очень большая проблема с ливневками. Вот сейчас мы вскрываем улицу Воронова, хотим, чтобы на улице Лакоба, вы замечаете, после каждого дождя там озеро стоит. Мы хотим вот эту воду убрать и хотя бы 2 улицы расчистить, их надо, вы вот только что и по телевизору видели, как уже работы идут, мы расчищаем вот эти, чтобы вода свободно проходила по этим ливневкам. Но это большой объем работы. То есть коммуникации, у нас большая проблема со всеми коммуникациями и дорогами. Это миллиарды вложений. Миллиарды вложений. Город не может осилить эти проекты. Нужно вмешательство правительства и государства, чтобы это мы могли это решить. В планах есть? Или... Это в планах есть. На ближайшие 3 года мы должны полностью решить эти проблемы. Проблемы канализации, воды, света и лифтов. Только на сегодняшний день, только чтобы отремонтировать лифты, нам нужно 400 миллионов. На все это составлены проекты, документация полностью составлена на все, и на дороги, и на канализацию, и на водопровод. Только вот надо найти средства для того, чтобы это сделать. Ну, это вот в центре города такая ситуация нам не нравится в центральной части, а вот во всех вот этих улицах, которые идут в гору, там Адыгейская, Кабардинская, там и так далее, там вообще ужас, что и такое ощущение, что на них вообще все эти годы никто внимания не обращал, потому что там на бронетранспортере, наверное, можно только проехать такие дороги. И не только дороги, там и канализация, и вечные проблемы с водой. И вот у меня сотрудница тоже проживает на одной из этих улиц, и она, когда узнала, что вот у нас будет глава администрации, спрашивает, ну когда вот у нас будет вот хорошо, говорит, вот да. Что-то до нас рука дойдет городская. Потому что это действительно огромная проблема. Иногда мы вот здесь под носом у себя не можем что-то толком сделать, а ждать людям, которые там вот где-то живут, ждать чего-то, это действительно проблема. И у них такое разочарование тогда к власти появляется. И понятно, что мэр не может каждый раз там туда попадать на такие-то места. А домоуправы, они тоже, вот вы сейчас назначили новых домоуправов, а они такое ощущение, что тоже вот живут какой-то своей определенной жизнью. Сейчас какие вот, функции вы им, или просто они будут вот эти коммунальные собирать там и как бы отмечать, вот где какой участок еще остался? Повысится ли требовательность к ним? Есть ли какие-то требования? Ну, здесь у вас 2 вопроса в одном. Да, и дороги, 3, я бы сказал. Да, и дороги, да, потому что какую-то информацию они все-таки должны давать. Ну, начнем с дорог. Дело в том, что сегодня невозможно не то, что пройти по тем улицам, о которых вы говорите, сегодня невозможно пройти по проспекту Мира. Да? Люди там ломают себе ноги. Но мы сейчас нашли средства, и до Нового года мы полностью поменяем брусчатку по всему проспекту, по всей улице, по всей этой улице. Мы не сидим, не ждем, что кто-то нам даст деньги. Мы сами их ищем. Это вне бюджета города. Мы нашли средства для того, чтобы это сделать. До Нового года мы Новый год должны встретить, чтобы люди встретились с надеждой, чтобы они увидели, что хоть одна дорога сделана. И мы это сделаем.
я думаю, что этим обрадуем горожан. Что касается, конечно же, деньги, не надо все время думать о том, что тебе кто-то будет давать средства. Я из тех людей, которые сами ищут деньги. Я буду завлекать сюда и бизнесменов, и на любые условия, лишь бы люди шли. И при этом каждый, кто что-то строит, он на себя должен брать определенные обязательства перед городом. Ведь мы привыкли как? Вот пусть все за нас делает государство. Вот город собирает всего, вот все коммунальные платежи составляют 19 миллионов. Сегодня бюджет тратит на решение вопросов этих граждан сегодня около 200 миллионов в год. 10 раз лучше. Да. А необходимо потратить 5-6 миллиардов, чтобы хоть как-то выровнять ситуацию. 5-6 миллиардов. То есть такого дисбаланса нигде в мире нету. Наоборот, даже вот эти службы, коммунальные службы, да, в европейских странах, это коммерческие организации осуществляют, даже там тендер у них идет, лишь бы ты получил этот проект. Знаете? А у нас они убыточны. Потому что, конечно, я население не обвиняю в этом, слишком низкий уровень жизни наших граждан. И мы должны поднимать уровень жизни наших граждан, чтобы они могли платить. Но если человек получает 500 рублей пенсию или, допустим, зарплату 5000, может он заплатить полноценную стоимость электроэнергии, воды, там, жилищных, да, оплатить не может. Вот я был в Англии на курсах по местному самоуправлению, там читали нам лекции. Вот они говорили о том, что только за уборку мусора каждый двор платит 100 фунтов стерлингов в месяц. Это $200. Понимаете, это по нынешним ценам это 8 тысяч. Да, 8-9 тысяч рублей. Да. Только за мусор. Понимаете? Но у них уровень жизни, конечно, не сравним с уровнем жизни в Абхазии. Ну и отношение к жизни тоже совершенно другое. Да, и, конечно, в Абхазии мы не можем ввести такие же правила, мы постепенно к этому должны идти. А теперь, что касается домоуправов, конечно, они, на мой взгляд, в последнее время были обезличены. Они ничего не решали, все ресурсы у них были отняты. На все домоуправы было предусмотрено 5 миллионов рублей в год, на 5 домоуправлений. Сегодня мы уже пересмотрели эту ситуацию, мы наделяем их всеми полномочиями, необходимыми для решения всех проблем на этой территории. То есть он должен отвечать и за свет, чтобы в подъезде был свет, конечно, не внутри дома, но в подъезде домоуправ несет за это ответственность. Он несет ответственность за то, чтобы вода не стояла в подвале, чтобы двор был чистый. Понимаете? То есть вот основные задачи, которые стоят у жителей, домоуправ должен решить. И мы для этого бюджетом предусмотрим все необходимые средства. Каждое домоуправление получит не менее 10-15 миллионов рублей в год для того, чтобы все эти вопросы он мог решать. И он будет наделен этими полномочиями. Тогда и требования будут другие к нему. Прошло 3 месяца, лично я буду проверять эти работы. Справляется, работаешь дальше. Не справляешься, мы будем заменять этих людей и будем брать людей, желающих работать, очень много. У меня стоит очередь людей, которые хотят работать в администрации. Ну, главное, да, конечно же, ориентироваться на то, насколько работа и домоуправов, и вообще всех остальных структур, которые вам подчиняются, и вы ими руководите, будет эффективно. Но в конечном итоге, вы знаете, хотелось бы, чтобы в ближайшее время мы уже увидели какие-то перемены, потому что люди действительно, знаете, уже как-то заждались вот такого какого-то времени, когда все
подходит к тому, что меняется прямо на глазах. Мы все время чего-то ожидаем от будущего. Вот скажите, пожалуйста, заключая вот наш разговор, какая основная проблема сейчас вот перед вами стоит? Вот есть такое что-то очень такое сложное для вас, что необходимо сейчас решать, и вы над этим как бы думаете, размышляете? Ну, ничего сложного нету. Это Хорошо. нормальная, обычная работа. Работа, которую я люблю и с удовольствием занимаюсь ею. Главное, знаете, конечно же, чудес не бывает, но настрой у меня оптимистический, и я хочу своим поведением всей администрации показать людям, что город живет и будет развиваться. Знаете, не сидеть и не плакаться, а мы будем развиваться. Поэтому я вам сказал, что в течение вот это оставшееся до Нового года время мы полностью поменяем облик проспект Мира и набережной. Эти две улицы, которые на Новый год будут выглядеть совершенно по-другому. Я со всей ответственностью говорю это нашим горожанам. И мы на этом останавливаться не будем. У нас составляются планы ежедневно, мы корректируем. У нас будет новая система управления, где каждый гражданин, придя в администрацию, конечно, мы очень много заявлений поступает там, кто-то хочет, чтобы мы ему дом построили, кто-то хочет, чтобы окна ему поставили. Конечно, от этого надо уходить. Город не может всем жителям построить дома, отремонтировать квартиры. Эту привычку надо отменять. Город может помогать и обязан помогать социально нуждающимся. Но всему городу выстраивать, идти, выполнять их прихоти город не будет. Мы будем очень строго пресекать все эти хождения к мэру города. К мэру не должен каждый, вот, кто захотел, приходить. Иногда приходится часами писать письма тем или иным инстанциям. Это все будет прекращено. Мэр города должен заниматься хозяйственными делами с 7 утра и до 10 вечера. И мы сделаем все для того, чтобы горожане тоже захотели что-то сделать городу. И когда мы сольем все свои силы в один энергетический шар, этот шар покатится и украсит наш город. Замечательная речь вами сказана прямо как раз к концу нашей передачи. Действительно, мы надеемся на то, что все то, что вы говорите, в ближайшее время уже будет иметь какой-то показатель. Вы знаете, вы 10 лет назад уже находились при этой должности, работали, у вас опыт есть города. Теперь сейчас вы пока исполняющие обязанности, но в дальнейшем, скорее всего, будете уже глава администрации города. И вы знаете, мы все ждем не только того, что город украсится, но что и социально, конечно, в нем улучшатся социальные условия. И действительно он станет комфортным городом для тех, кто в нем живет, для гостей. И это будет тот город, может быть, не в самом ближайшем будущем, но тот город, который посоперничает с лучшими городами Европы. Чувствуется, что ты родился во времена Мгеладзе, да? Да, еще помнишь тот порядок, наверное. Ну, я помню, когда в 7 часов утра уже все были на ногах и делали, как правило, ежедневный объезд, обход города. Все службы. Вот в 7 часов утра записывали, а уже к 8 часам утра там проходило совещание, которое, вот эти все неполадки в городе. Наш город получил, кстати говоря, часы на нашей башне, как самый чистый победитель. В Советском Союзе, как самый чистый перед городом еще более важные, чем в те времена. Ну да, город растет. Да, если вы заметили, я в отделы беру людей, которые в своем деле профессионалы, допустим. Пока еще не заметили, конечно. Да, отдел спорта возглавил чемпион мира, вы, наверное, слышали о нем, по боям без правил
молодой парень, который даже когда я его Это привел... несколько настораживает, что он по боям без права. Да, от Умава, когда я даже его привел на представление, собрали все спортсмены, когда мы вошли в зал, все встали и стали хлопать, аплодировать ему. И куда я не приду, все меня благодарят, что вот такого человека, что я взял на работу. Каждый день он приходит с новыми идеями, с новыми мыслями какими-то. Вот сегодня была заведующая отделом культуры Наала Хасик, тоже с определенными идеями. Она сейчас вызвалась поехать для обмена опытом в Москву, чтобы посмотреть, как там все это делается. Но есть и свои идеи, чтобы к ним еще набраться опыта к тому, что она сама знает, она сама делала. Мы будем мероприятия проводить, видите, наряду с тем, что надо заниматься водопроводом, канализацией, это все понятно. Но человек одним этим жить не может. Он должен каждый день видеть какие-то вещи, которые радуют его глаз. Он должен видеть, что где-то идет стройка, где-то поются песни, где-то какие-то спортивные соревнования, где-то вот мы даже прошлись по школам, вместе там есть в отделе образования, есть отдел спорта тоже. Вот мы все проехались по нескольким школам, смотрели, в каком виде спортзал. Ну, конечно, удручающее состояние. Мы хотим, чтобы наши дети занимались в школе, чтобы занимались спортом, чтобы они не шли на улицу, а чтобы они росли здоровыми, образованными, культурными людьми. И все этим должен тоже заниматься мэр. Задача мэра не только в том, чтобы решать эти хозяйственные вопросы. Он должен думать о будущем наших детей, о том, кто будет жить в этом городе, какое будет у этих людей мировоззрение, как они будут воспитаны, как они будут себя вести. Как бы ты ни чистил, если будет каждая машина выбрасывать с окна бутылки, там, бумаги, окурки, ты никогда не очистишь город. Надо людей приучить к тому, что это их город. Это наш общий город, что мы его должны любить, что нельзя такие вещи делать. И я думаю, что вместе мы эти задачи решим. И знаете, завершая программу, скажу следующее, что, конечно, я бы хотел пожелать вам успехов в вашем деле, но давайте мы завершим эту передачу призывом ко всем, что это наше общее дело, и пожелать успехов нужно нам всем, собственно, в этом. Потому что от нас и от каждого, в том числе, зависит то, каким будет город, насколько он будет чистым и насколько в нем будет действительно присутствовать культура жития городского. Огромное спасибо вам, нашим телезрителям. Я напомню, что у нас сегодня в гостях был исполняющий обязанности главы администрации города Сухум Адгур Рафетович Харази. И Тауб Идудзена, большое спасибо. Я уверен в том, что вот с новыми выборами президента, с нашим новым президентом, новым мэром, новыми руководителями домоуправлений, вот со всеми этими новыми людьми мы сделаем много хорошего. Я думаю, что каждый день люди будут благодарны тому, что пришли новые люди и привнесли новую струю в нашу жизнь. И с этой надеждой мы уходим на уикенд. Приятного всем отдыха в эти выходные. Будьте здоровы, всего доброго. Тауп Абзирашсала. Абзирас.